Желаю вам счастливого дня и плодотворной недели. Мы продолжаем. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на этот жест, потому что он может значить, что мужчина, который носит перстень на указательном пальце правой руки, а другое кольцо на среднем пальце той же руки, передает окружающим следующее микропослание. Я стараюсь выделиться, чтобы скрыть недостаток уверенности в собственных силах. Учите по одному жесту в день, практикуйтесь на работе, учебе или прогулке, и вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность!